Зера шумас телехопшсва усура яцнуцу этапсу телехопшра пресс-центр. Выште минуцу ишеша эфира шхагу папсу телехопшра каналджа. Шибзеква с коллегацей табу пан топшаны хярах шахимехыцыз. Зиграб хазинар гылана дашсардырует ехепиха студия хасы собственно ичеду отоглазаща курса-министр Лев Константинович Куцния. Здравствуйте, коллеги. Мы рады приветствовать вас в пресс-центре Абхазского телевидения. Сегодня на наши с вами вопросы ответит министр по чрезвычайным ситуациям республики Лев Квициня. Перечень обозначенных вопросов весьма широк. Если вы позволите, мы приступим. Амтазы хтоладжа имя по своей выпшим от глаза щеква. Я гозер чебжекапха видя арпараца студентша машурла итахит. Абас ебши от глаза щеква рапых разыхан ехепи амтазы шара министр ярбан щечакуига национаски абас ебши от глаза щеква камлаларцазы иqațo ихазы. А турист сезон ал яра хталит хазну амзазы ярбан усми бгатко ичшкахо ярбан уско хапхга ишто. Я айткылын хочика тагыла зашефе заткыларстаху. Раз это хозе уже киски калазахтас абсникун хозе гергут на шайт видя жаратша из хаваз жара абзира из запшиза машурлана зача амшина читахет. Раз это хозе убыртара я стала радза амшин халало яснаги атыпко ишарту ва и райша кунаго ацну озар ва иглазаракон на знак на сид зердрува ва стала шикамло ишяшам атузхо уиза дыргако знаком коинтум ковай акалаки яхтоп яргыларц харай хахтоп убыртсигер гватара ахазныкым куинтум кова уизерц хараква балахе яхетми амтазахну уже хабара айрдыркылайт за еврей акошан зынза ахкара яха айзерам япыргон акалаки ядырцит ядырцранико бабри арласна тамшкок и хыркана за уедзи машине хелало за чокобарат сталара якор хырцаза егис агозар сезон сынта хазтала за хенза зхё хенза зqaцо нари ясышкуса имя паго усуп хара и хвал пшоп наски зигел каны рыздырам Харе хвал пшо брёб амшин агвара ахын псны хинзацана ква харе игвахтот и хёет предписание хэзишто и рыдахцойт идцана бартква и узко имя покату нас и нарымгдзо агватара аха изехинджера пснехацана ква зиги яша нагацара вадею уже агоза раква калаки уже амшина талара амшин талар жадса запсыз еще яму пхак хинзанера куна убри хысны им цартуна боёк что нас уезжит на ахыски совет мчаноказки иқан уи яха вақопшвазар джерги уиза қацам уизиги харджата хызрак хаб яра зара коя қари зхтос здра маха уизиги рахан аха яха вақопшвазар уртка иқазазам амшина хата яра қарак зарги ициги ахлапшрата хуб ирыцкетуб яра закони шахоим япугозар метра цпхедза абарта спасатель чайкур хачайзишто аказро урт харе хадза мурта спасатель айкур хач русуи обрта ярамшина гора аренда хасабала измоко бихлап шваго уезин дара ора мапс псертюн кваром игисом акалакёма яхлапшва урт убрезан апхана сезона не заигвахо
рҽазыҟаҵаны иҟазароуп. Аха урҭ даара имаҷны иахьа имҩаԥгоуп. Аха убас еиԥш иҟоу иаҳҳәап, иара ацхырааҩцәа роума, аиқәырхаҩцәа роума аҭыԥаҿ ианыҟам, игәазҭода? Ҳара игәаҳҭароуп, Шәара шәминистр ахацәа, ҳара иҳамоуп ГИМС ҳәа изышьҭоу маломерные суда, убырҭ уа иҟоуп аинспекциа, игәарҭоит, ирҩуеит иаҭаху ақьаадла, еиқәыршәаны ирарҳәоит абригь аус адәылҵуатәуп, иҟаҵатәуп. Иахьзырхәуа закәан ҳамоума? Иахьзырхәуа закәан ҳамоуп, абыржәы иааигәаӡа иацырҵеит аштрaf ҳәа изышьҭоу, мамзар уи хышә-мааҭи, фышә-мааҭ ирҟынӡа акәын, хышә-мааҭ физлицо ҳәа изышьҭоу, юридически фышә-мааҭ аԥара. Аха уажәы мызкгьы ҵуам, жәохәымш ҟаҵуеит, ҿыц азакәан ҳадаҳкылеижьҭеи, ҳәынҭқарра иаднакылеит ҿыц, фнызқьи, жәаҩа-нызқьи рҟынӡа штраф убри иахьынарымгӡоза. Табуп, коллега. Скажите, пожалуйста, много ли в республике таких опасных для купания мест и как организована безопасность купания на морском побережье? Спасибо. Ну, таких мест, безусловно, есть немного. Это район Маяка. Там были такие случаи. На самом деле, для того, чтобы привести все в соответствие к летному купальному сезону, это очень затратная часть, потому что везде должны стоять буйки, определенные, ограничивающие отдыхающим, не переплывать дальше буйков. Это было всегда. Практически каждые 100 метров должны стоять вышки, там, где находятся спасатели, которые предупреждают отдыхающих, когда они заплывают. Это все должны обеспечить, безусловно, те, кто арендуют эти территории. Они в основном все в аренде. И за всю эту безопасность вместе, я не исключаю нашу зону ответственности, но есть функциональные обязанности, которые кто за что должен отвечать. Мы отвечаем за проверки, мы даем им предписания. Но, к великому сожалению, все не так уж выполняется. Дополнение к вопросу, а с чем связаны опасности купания именно на маяке? И во всех ли устьях рек в Абхазии существуют такие вот опасности? Или некоторые безопасны? Но во всех оно не существует. Именно вот это, где произошло вот этот случай, там место по исследованию специалистов, которые занимались, есть там определенные колодцы, есть водовороты, и там на самом деле есть опасность купания. Там надо полностью запретить. Вот. А другое место, вот район Маяка, там сразу от берега в пределах 5 метров идет углубление, и там бывает очень сильное течение. Вот. Помимо этих двух мест еще в Абхазии есть подобные опасности? Ну, мне сложно сказать, чтобы вот именно там вот два момента, где мы особо считаем особо повышенный риск для купания. Вот эти две. Я просто знаю, сама оказалась, чуть не оказалась жертвой. Накануне войны я плыла на мысу, Пицунском мысу, и просто, наверное, по какой-то природному чутью увидела, что одна волна находит на другую. Шторм был 4 балла. И потом выяснилось, что это место называется «Пасть акулы». Стоит ли там сегодня какой-то упреждающий знак? И второй вопрос вдогонку. Вот мы знаем, что министерством сделаны предписания по всем местам, в частности по Киласуру тоже, кто по правилам должен устанавливать эти знаки, какие организации, какие службы. Я уже говорил об этом. Я не знаю сейчас, кто-то арендует или нет. Если не арендует, это администрации города должны
ставить эти Дело не знаки. в пляже, это просто, ну как бы, это же общенациональная проблема. Да, я не говорю, что именно дело в пляже. Дело в том, что зона ответственности, если, допустим, человек арендует определенную территорию, он за него несет ответственность. И поэтому сейчас не только знаков, запрещающих купание, я еще раз говорю, вот чтобы люди не заплывали далеко, вот то же самое, буйки, спасатели должны быть рядом, которые должны, обязаны предупреждать, в случае чего оказать обязательно содействие. Потом должны проводить непосредственно занятия, как спасать людей. Не исключено, что в некоторых моментах, спасая другого, можно утонуть и самому себя, потому что это все надо уметь, это надо рассказывать. Насчет этого должны провестись определенные занятия. И поэтому много работы надо провести для того, чтобы полностью обезопасить наших детей, отдыхающих. Ну, МЧС – это служба, которая спасает, ищет, как бы предупреждает. Но мы живем в государстве, в котором, собственно говоря, существуют нормы. И в частности это нормы безопасности. Вот я понимаю, что не в вашей компетенции расставлять знаки, или все-таки вот кто должен эти знаки ставить? За все, что происходит, безусловно, ответственность лежит на государство. Но государство, правители не могут сами находиться там в разных концах Абхазии. Для этого есть районные руководители. Они должны нести за это ответственность. Там все распределено, все расписано. И каждый знает за каждый квадратный метр, кто несет за что ответственность. И как мне больше ответить на этот вопрос, прошу прощения. Еще, извините, я еще хочу задать вопрос. Вот, к сожалению, не мы, журналисты, я просто случайно знаю это, ни народ не знает, что действительно у вас в вашей службе работают действительно очень профессиональные люди, поистине герои. В частности, вот эти ребята, которые нашли тела, я знаю, что они сразу сказали примерно, где они лежат, просто из-за взвеси не могли найти вот с этим ужасным случаем. Вот просто расскажите об этих мальчиках, ну мы так говорим, потому что я уже старшее поколение журналистов, об этих людях, об этих героях, которых вы воспитали, которых вы посылали на службу. Понимаете, люди должны знать, что их кто-то может найти, их может кто-то спасти. Это очень важно для нас. Дорогие коллеги, в рамках пресс-конференции, наверное, тяжело будет рассказать о каждом герое, но давайте мы сейчас дадим возможность нашим коллегам задать вопросы, если у нас будет свободное время, обязательно, я думаю, он ответит на ваши вопросы. Насколько укомплектована МЧС сегодня, например, теми же водолазами, насколько у нас нет нехватки со специалистами? И техникой. Да. И какой техникой? Вот на море в основном, вот, летом все внимание... Да, очень правильный вопрос. Конечно, не хватает водолазов, не хватает специалистов. Не хватает не в том, что нет желающих или мы не можем их подготовить. Это штатные единицы. Если нет штатных единиц, то, безусловно, мы должны работать тем, чем мы имеем. А обвинить кого-то, почему нет штатных единиц, это все связано с финансированием. Понимаете? Конечно, у нас в нашей службе остро стоит нехватка штата. Вот, например, Гагринская зона, да, туннель. Туннель охраняют спасатели. И так не хватает людей. Если случится что-то в городе, они должны бросить там свой пост, практически выезжать на спасание. Это неправильно. Я это понимаю, и руководство тоже понимает, но, вы понимаете, все упирается в финансирование. И поэтому таких много примеров. Это случись что-нибудь там, допустим, на озере Рица, в том районе, в Адхара, где массовое скопление, где
места привлекательные для туристов, да, пока мы бригада спасателей выйдет туда, это определенно. Хорошо, что мы сейчас всеми силами, ну, как бы имеем вертолет на боевое дежурство, небольшой вертолет, который снимает очень много проблем. Это где-то приблизительно минут 40 подготовки, и за полчаса мы попадем в любую точку Абхазии. Это очень важно, потому что в случае чего мы необходимую помощь, если не окажем, но во всяком случае доставим любого пострадавшего до пункта до скорой помощи и так далее. Вот. И поэтому говорить о том, что все у нас замечательно, было бы неправильно. Касаемо техники, конечно, мы в последнее время, техника, то, что мы получили, технику, то, что мы завезли, оно все в определенное время приходит в негодность. Но на сегодняшний день, касаемо морских маломерных судов, у нас, в принципе, достаточно. Но их содержание очень дорогое удовольствие. Машины пожарные, если взять, да, это машины повышенной проходимости, КАМАЗы, Уралы, мехлестницы, а их тоже содержание очень, оно затратное. Ну, куда ни возьмись, везде есть определенные сложности, ну, пока мы стараемся выйти из ситуации, но я думаю, что в дальнейшем что-то надо менять, потому что проблемы растут, количество желающих посетить Абхазию растет, и строительство и так далее. Это все взаимосвязано, и поэтому я думаю, что в дальнейшем будет понимание и поддержка. Для нас главное сейчас количество личного состава. Спасибо большое, коллеги. Да, да. По статистике, сколько в среднем в год погибает людей в море? Если вы обладаете? К великому сожалению, конечно, обладает до 14 человек. Да, вот. В основном это летний период, естественно. В основном это летний период. А в горах? Это в горах и в море? Нет, Не, это море. Вот если сравнить Вот ответьте, с горами. пожалуйста, на вопрос, какова основная причина, потом вот плавно перейдем к горным маршрутам тоже. Основная причина, к великому сожалению, отдыхающие, которые приезжают в Абхазию, они не соблюдают правила безопасности, бывают не в трезвом состоянии, бывает, что в плохую погоду, когда, вот, как вы говорите, 4-5 баллов, ни в коем случае нельзя купаться на море. То есть в основном такая вот безответственность, к великому сожалению, приводит вот к таким трагическим исходам. Ну и, наверное, немного поговорим о учете и контроле горных маршрутов, как они проходят. И... Ежегодно в МЧС проблемы с поиском. Пропадают там блуждающих по нашим горам туристов. Есть какое-то взаимодействие вот с МЧС, например? Вас оповещают о том, что куда-то собираются они в горы? Вы знаете, есть группы, которые хорошо подготовлены, любящие экстрим, они на наш сайт пишут, значит, выходят на наш сайт и пишут письмо, количество людей, маршрут, кто руководитель, данные каждого. И мы согласуем, знаем маршруты, и мы отписываемся, даем им положительный, безусловно, ответ, и мы уже знаем, какая группа где находится. Это часть нормальных, можно сказать, туристов, которые желают обеспечить себе безопасность и нам создать меньше проблем. Есть категории людей, которые мы вообще не знаем, откуда они взялись, как они зашли. И потом мы узнаем иногда, во многих случаях, с территории соседней страны, из России, выходит нам на связь, вы знаете, вот где-то в таком-то районе пропали наши граждане и так далее, и так далее. Это, конечно, неправильно, но искоренить это все просто нереально. Невозможно же каждого человека останавливать. И группы собираются стихийно, они переписываются и договариваются встречи.
по одной они могут добраться, допустим, если смотря какой район, особенно это Рицинское ущелье, в эту сторону. И собираются, создают группы. И были случаи, когда наши спасатели искали какую-то группу, встречают другую группу, говорят, не ходите, там небезопасно, там паводки и так далее. К великому сожалению, иногда не слушаются, и нам приходится месяцами искать, и потом приезжают родители, безусловно, родственники, версии всякого рода, кто-то кого-то украл, может, кого-то убили, кто кого-то держит. В голову приходят разные мысли, и поэтому основная причина это то, что вот по опыту показывает, те, которые не регистрируются, те, которые не заявляют о своем присутствии, нахождении на той или иной территории, оно приводит вот к таким результатам, к великому сожалению. Были, я хпаагуб, акани хархан, и тахгалит хархалапшон, аймадарахаман, зиги группа квази, я губ квази гижит, зиги маншалан и шохтази мепаси. Коллеги, вопросы? Сколько сейчас молодых абитуриентов собирается уже учиться в Академии МЧС? Уже отобрали, сколько учится и сколько собирается учиться? В этом году мы планировали 6 человек, но я прошу еще дополнительно 2, около 8 человек. Мы не просто так отправляем на учебу, мы проводим статистику, мы смотрим, кого надо уже отправлять на пенсию. В принципе, у нас стоит задача, чтобы каждый сотрудник МЧС был профильно образован, чтобы каждый закончил по своему направлению. Мы видим, допустим, в каком направлении кого у нас не хватает. Мы заранее договариваемся с разными академиями Российской Федерации, и мы отправляем туда, и мы знаем, что через 5 лет мы получаем определенного специалиста. Если раньше мы это делали, как-то говорили, образование, первая база не совсем там слабая и так далее, сейчас мы наоборот требуем, мы говорим, что по полной программе, чтобы нам все это в любом случае, хотя это российская сторона берет на себя, но если мы несем ответственность, затраты, и поэтому у нас нет такой возможности, чтобы сюда нам прислали просто для галочки. Мы требуем, и есть понимание, и мы получаем готовых специалистов, и это нас радует, и это видно, это ощущается. Сколько уже таких готовых специалистов окончило эти вузы и какие эти специальности? Да, и можете ли вы их назвать? Сейчас каждого назвать я не могу, свыше 37 специалистов, которые закончили в разных направлениях. Это по пожарному экспертизу, это по линии гражданской обороны. В гражданской обороне это имеется в виду спасатели и так далее. Там подготовка очень серьезная. И эксперты, и все эти специалисты нам просто-напросто необходимы. Лев Константинович, насколько мне известно, буквально недавно была организована служба, психологическая служба при министерстве. Немного расскажите, пожалуйста, о ней, какие основные цели и задачи, как работает эта служба. Учитывая нашу профессию, мы сталкиваемся иногда, чаще всего в разных ситуациях, где необходима психологическая поддержка. Конечно, отдельно готовить психологов у нас всегда было проблематично. Но мы дали объявление, и откликнулись, и мы приняли 3 специалистов, имеющих определенный опыт. Помимо того, чтобы не с их слов, несмотря на их нетрудовую деятельность, я попросил нашим коллегам в Министерство по чрезвычайной ситуации Российской Федерации, оттуда прислали экспертов, специалистов в этом направлении. Они вместе
провели семинары, познакомились, и они сделали определенную оценку, которая нас вполне устраивает, и я считаю, что это необходимо, и они знают свою работу. Мы сейчас проводим, уже скоро будем заканчивать, каждого специалиста, каждого сотрудника проходит обязательно через них, они делают оценку, и мы знаем, насколько психологически готов в той или иной ситуации вести себя, любой спасатель. Коллеги, есть вопросы? Тогда, завершая нашу пресс-конференцию, хочу задать заключительный вопрос. Вот мы много говорили о готовности к туристическому сезону, о проверке объектов туристического назначения, но мы упустили санатории, дома отдыха, непосредственно проверяемые вашим министерством. Вот скажите, пожалуйста, наши санатории, дома отдыха, насколько готовы к принятию туристов? Насколько они безопасны в целом? Ну, в целом они все небезопасные. Но, честно говоря, если серьезно, все те требования выполнить, я еще раз говорю, это для того, чтобы выполнить все требования, есть ряд причин, но многие санатории, пансионаты готовы к приему отдыхающих. Если взять по статистике, по сравнению с предыдущими годами, многое изменилось в лучшую сторону. Люди прекрасно понимают, что они должны подготовиться для того, чтобы... Сейчас туристы не те отдыхающие, не те туристы, которые были 5 лет тому назад. Были случаи, приезжают, заходят, видят, что не соответствует, они разворачиваются и уходят. Вот недавно, например, Старая Гагра, там на скале горело, лес горит, и... я думаю, потушит, получится. Нет, ну, пришлось ночью работать. Я сам выехал туда, и мы до утра практически. Ближе расположенные гостиницы, люди начали собирать свои вещи. Запах дыма. Мы с ними беседовали. Конечно, не хочется, чтобы они там оттуда сорвались, и ночью, ну, во-первых, неприятно. Ну, как-то мы, это единичный случай, убедили, но всего не предусмотришь. Конечно, желает лучшего. Конечно, на это надо тратить уже другие средства. Ну, в основном, еще раз говорю, по сравнению с предыдущими годами есть улучшения. И сейчас, если взять, чтобы было понимание открыто, говорить, что вот надо все объекты закрывать, потому что того, некоторые позиции. Но мы особое внимание обращаем на то, чтобы была сигнализация, водоснабжение и необходимый инвентарь для пожаротушения. Подходы, подъезды. И если все это в наличии, то мы с удовольствием даем разрешение. И, хотя есть как бы определенные объекты, которые неинтересно даже твое разрешение и так далее. Ну и не без этого. И одним днем все этот вопрос, это очень большая проблема и очень серьезный вопрос. И вот так вот взять одним сезоном, одним вопросом, решить это нереально. Мы же должны понимать, что для того, чтобы все это привести в порядок, те же бизнесмены, те же хозяева этих гостиниц, санаторий, домов отдыха, у них тоже должны быть какие-то средства. И то есть, и вы прекрасно понимаете, что не все так просто в нашей стране. Это молодая страна, в которой надо строить, развиваться. И поэтому мы стараемся совместно как-то договариваться, решать вопросы для того, чтобы обеспечить безопасность. Спасибо вам большое, дорогие коллеги, вам большое спасибо за ваши вопросы. Хотели хопшцам обряла и хапиха пресс-конференция хыркшу, питабу пиха хопшу зиге, хаяй ва хавяшанза. Абзерас.